что, ребята, всем привет, с вами я, Борис Ацукерман, и сегодня я, как и обещал, 5-я часть, издеваемся над маньяком в метель. Я вам обещал, я вам говорил, я сделал. Сейчас будем начинать. Так, давайте я вас немного перемещу. Я сейчас один дома, мне никакой брат зовут. Мне нельзя материться, я в том видео даже говорил. Потому что мне нельзя материться, я бы... Ты вообще, это плохо. Твою же мать. Иди фиг. Сейчас враги. Вот я сейчас над ним поиздеваю. Так, физика. Пошел. Чё ты агакаешь? Да я должен агахать, потому что я тебя поймал, а не ты меня. На тебе пой... Ау. Собака. А вот теперь пока, пупсик. Пока-пока. Надеюсь, я больше никогда твою ту морду не увижу. Ой-ой-ой, какие мы тут... Какие мы злые. А-ня-ня-ня-ня. Ладно, не буду. Кстати, посмотрите ядерный смех, ребята. Вот я там снял ядерный смех, и меня поразило то, что пока что один прасом. Я не открыл, мне надо сейчас эту фигню. Реально, там ребята так смешно получилось, вы реально обхохочетесь. Потому что я там снял. Я даже уже научился. Я этого реально не знал, не делал никогда. Я там научился все делать это. Типа, когда классные моменты, я сделал... Вот там, ладно, я спалю небольшой спойлер. Там у туалета будет привидение с привет, пупсик. Да, я просто хочу позаниматься хуйней. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей,